Работа системная, диалог конструктивный. Члены правления Сосногорского отделения Коми Войтер обсудили резолюцию конференции Коми народа. Напомним, сама конференция проходила в конце прошлого года. Один из главных вопросов – развитие сельских населенных пунктов. Ведь село – это тот фундамент, на котором стоит республика. Село Глубинка – это и есть тот фундамент, на котором стоит и выросла республика. Один мудрый человек сказал, что село – это корни дерева. Не будет корней, засохнет дерево. Я думаю, что каждый из нас, живущий на нашей Коми республике, понимает, как эти слова понятны каждому. Я убежден, что возрождение села – это главная задача не только для органов власти республики Коми, но и для общественников. И выполнить ее можно только в режиме открытого диалога с общественными организациями и властью. На сегодняшний день в регионе уже действует программа развития сельского хозяйства, а также подпрограмма, направленная как раз на устойчивое развитие сельских территорий. Именно она включает в себя ряд мероприятий по развитию сельской местности. Аналогичные мероприятия предусмотрены и в наших действующих муниципальных программах. Это такие, как социальные гарантии работников культуры, проживающих и работающих в сельских населенных пунктах, реализация народных проектов в сфере спорта и благоустройства и текущий ремонт автомобильных дорог. В течение 2017 года при условии софинансирования из бюджета республики мы планируем добавить соответствующие мероприятия по развитию сельских населенных пунктов в одну из действующих наших муниципальных программ. Участники встречи отметили, что сейчас большинство жизненно важных вопросов решаются. К примеру, до конца июня этого года в нижних деревнях модернизируют оборудование, поступившее для обеспечения глубинки качественной связью. Общественники предлагают расширить проект, подключить к интернету деревню Пожня и поселок Поляна. После обсуждения резолюции участники заслушали информацию о развитии коми-языка на территории района. Специалисты управления образования отмечают, что в школах района работают 36 преподавателей коми-языка. Обучение ведется с 1 по 9 классы. Проводится много очень мероприятий по этнокультурному образованию. Самые популярные – это, наверное, охотничьи состязания у всех на слуху. Радвушпас, родовой знак – это большой семейный праздник и конкурс. В этом году он проходил на большой сцене даже. И отметили многие, что он состоялся очень масштабно, приняло большое количество детей и семей. По окончанию встречи первый зам руководителя районной администрации провел личный прием. Добровольцы пожарной охраны сели за парты. Так в Сосногорске прошел обучающий семинар по организации деятельности добровольных пожарных. Семинар состоял из 2 этапов. Сначала теоретический лекционный. В нем специалисты отдела надзорной деятельности и управления по делам ГО и ЧС рассказали о профилактике, беседах с детьми и родителями, тренировках по эвакуации и возможностях предотвращения пожаров. Добровольцы у нас вообще появились с появления федерального закона номер 100. Он вышел в 2011 году. С 2011 года мы уже проводим эту работу по формированию добровольцев на территории нашего района. Это как в организациях и в учебных, образовательных объектах, объектах здравоохранения, также в населенных пунктах. Цель данных формирований – профилактика пожаров и помощь пожарным при ликвидации. Второй этап – теория на базе пожарной части номер 28. Добровольцам показали технику. Пожарные цистерны, автолестницы, продемонстрировали боевую одежду огнеборцев. Электрогенератор может питаться погруженный насос электрический, то есть можно воду выкачивать из подвалов и так далее. Также 2 огнетушителя имеются. Вот эти стволы ГПС-600, через которые подается пена. Среди слушателей заведующая Нижнеодовским детским садом номер 5 Ирина Демкина. Она уверена, такие семинары необходимы, особенно тем, кто работает в детских учреждениях. Ведь требования к пожарной безопасности должен знать весь персонал. На таком занятии я первый раз, и, в принципе, мы с моим заместителем приехали. Это очень полезно.
очень многогранно. Выступления представителей надзорной деятельности и практических, вот я послушала практических, в принципе, людей, которые сталкиваются непосредственно с пожарами, немного как-то расширил наш кругозор. Мы знаем много, но действия наши иногда бывают спонтанные, а здесь, в общем-то, разложено все по полочкам. И для меня как-то вот, как простого жителя, в общем-то, дилетанта оказалось, не совсем знакомо, что можно загореться. То есть очень практически, очень, мне нравится многогранно, но как-то емко, понятно, интересно. Завершился семинар демонстрацией работы первичных средств пожаротушения. Любой из участников мог воспользоваться огнетушителем и сам почувствовать, как это – ликвидировать возгорание. В среду в Сосногорске будет облачно, ночью -6, днем около 0. Будьте осторожны, на дорогах гололед.